Хотел еще добавить свой комментарий по поводу расхода топлива. Значит, я заметил, что на Volkswagen, на этом конкретно Тауреге, расход топлива всегда на литр отличается, ну, заявленный от фактического. То есть автомобиль мне пишет там условно 8, получается 9. Пишет 9, получается 10. И так всегда. То есть я ну, обратил внимание, там то есть 1200... Можно проехать 1200 по трассе, в зависимости от вашего стиля езды, скорости. То есть я проезжал У меня было по трассе 1080 километров И я заправил 88 литров леза То есть 12 литров у меня было в баке А в 15 литрах это ну, еще 120-150 можно было проехать То есть фактически можно и 1200 проехать на баке. И даже больше. Ну я просто мне не было цели там экономить специально. Э -э ну, так получилось. Вот. А в смешанном режиме получается, вот, город-трасса, я живу за городом. Э у меня в, до работы 45 километров дистанция, чтобы доехать. Э плюс по городу мотаюсь. И ну, вот на этой неделе за этот вот километраж, который тысячу наездил. То есть машина, повторюсь, каждый день эксплуатации, каждый день в ходу, по 2, 3, 4 пуска в день. Ну, минимум 2, а вообще 3, 4, 5, когда получается. Бывает, стоит с утра и до вечера, бывает, днем на ней езжу. То есть не думайте, что это там чистая по трассе на езде, вот этот пробег. Нет, это смешанный цикл. Вот, у меня поездки там от 100 километров в день, ну, минимум 100, ну, были там 140, 160, 180, 150. Два раза я ездил, два дня было 212, 217. Это в основном трасса была, я там два раза ездил в один городок небольшой. И тоже там ездил к родственникам. В общем, по большей части, да, процентов 70 это трассовый пробег у меня был. Вот, то есть люди мне говорили некоторые, что он там не может тысячу проехать на баке, да может проехать тысячу спокойно, и тысячу сто, и тысячу двести, ну, просто если, если ставить чисто топливный эксперимент на экономичность, я думаю, можно, просто мне это, ну, я делал в свое время эксперименты, это не долго рассказывать, но на Тауреге, Тысячу сто процентов можна проїхати тисячу сто і тисячу двісті. Это я ну даю гарантію. Я ну лично проїжджав тисячу и вот сегодня сделал такой наглядний пример почти тисячу сто, но.